Уже півроку нова влада очолює Южноукраїнськ. З цієї нагоди інформаційне агентство Контакт ініціювало першу прес-конференцію міського голови. Пропозицію підтримали і місцеві колеги-журналісти. Протягом двох годин говорили з градоначальником на різні актуальні теми. Вашій увазі пропонуємо скорочену версію прес-конференції. Я готовий відповідати на ваше запитання. Скоро буде час ще. 1 июля 2016 года. нет некоторые дома создадут ОСББ, пусть их будет, допустим, даже 20 если их, или больше, но остается еще 100. Каким образом они будут управляться, что с этими домами будет, и что будет с ОСББ? И каким, как, какие реформы происходят сейчас в коммунальных предприятиях, которые занимаются услугой. Хотите создать ОСББ, создавайте? Значит, еще раз говорю, городская власть дает надлежащую информационную поддержку. Раз. 3 июня будет принята программа поддержки ОСББ. Поскольку дома списываются с баланса, то каждый дом ОСББ должен иметь свой пункт с измерительной регулирующей техникой, по которому он будет рассчитываться с поставщиком ресурса. Если сегодня домового учета практически нет на домах, ну экспериментально там есть, тот старый, который еще там 13 лет был сделан, ну, им не пользовались почему-то. Дом приняли на СББ, значит, в первую очередь пойдет финансирование, будет делаться индивидуальный тепловой пункт, пункт измерения и дочистки воды. К концу недели, на следующей неделе вы сможете посмотреть современную лабораторию ТРП номер один. Так, там заканчивается работа, выбочаюсь, диспетчерскую. И рядом дружба-22 в пятом подъезде сформирован вот этот индивидуальный тепловой пункт. Там сделан ремонт, это отдельное помещение, где стоит новая аппаратура, измерительная, регулирующая. Три степени доочистки воды домовой. Это соединяется с диспетчерской. Диспетчерская будет контролировать не только этот дом, а по мере необходимости, как будут добавляться другие дома, они будут заведены в эту диспетчерскую. Это цивилизованная норма. Это норма выполнения закона Украины. Кимич, но, а вот а большинство домов они не создают ОСББ? И жители волнуются и переживают, что с ними будет после того, как закроются ЖЭКи. В чем заключается реформа? А кто сказал, что ЖЭКи закроются? В законе написано. Ну, в законе написано. А вы задавайте в интернет вопрос, что, а что произойдет после 1 июля, если не будет создан ЖЭК. Смотрите, у меня такое ощущение, что просто всех подгоняют в ОСББ. Закон ОСББ уже более 10 лет действует, и люди не очень охотно туда идут. В больших городах, в Киеве, охотно идут новые дома, вновь построенные. Те, которые не проблемные. А более 80% проблемных домов палка не загонишь, не хотят создавать СББ. Понимаете? Потому что это проблемные дома. Ты только создал СББ, ты сам за него уже отвечаешь. Я вижу такой способ два-три дома, создают ОСББ и одновременно создают ассоциацию ОСББ. В соответствии с законом ассоциации имеют право создавать субъекты предприемницкой господарской деятельности. Так вот, совладельцы этих домов, чем они владеют, если они создают ассоциацию СББ. Они имеют общий двор, то есть общую территорию придомового УВТ, да, которая внутри находится, у условного двора, и за его пределами есть рамки. Да. Придомовая территория это ресурс. Они заключают договор. Есть нормативная подборка уже сделана. Они создают вот этого сателлита предприятия которая тоже со своим ресурсом приходит и заключается общий договор на содержание вот этого всего жилфонда. Мы сейчас работаем с КПЖ и понуждаем их сократить внутрипроизводственные затраты с тем, чтобы понизить себестоимость услуг. Это то, что мы можем с них выжать. Это, это непростой путь. Далее, мы возрождаем Шевченко 10-12, там 307 квартир. Старый проект был инновационный, вот этот дворовой комплексный пункт. Шевченко 10 и Шевченко 12, он состоит из двух пятиэтажек посередине там девятиэтажка вставлена. Фактически это четыре дома. За 9 месяцев наше Управление экономического развития еще помнит, я точно помню, 9 месяцев делался итог, 40 тысяч тарифов было сэкономлено, уменьшение было. Туда заводится, вот как ОСББ, это фирма без НДС, это сразу идет экономия по НДС. Практично не потрібно затримати апарат управління. Ініціативна група, ось бабаці ті будинки, які вже створили у себе ці об'єднання і ті, які на шляху, вони ну, розробили свій проект програми. Чи ви з ним ознайомились і ну, що ви думаєте з цього приводу, і чи можна їхні там побажання якось внести до цієї основної програми, яка вже українська? Ну, мені поки що не доповідали, точно про... не попадали, ніхто не заходив, а декілька керівників потенційних ОСББ до мене заходило, ми нормально поспілкувались, двері відкриті, я ще нікого не відправляв, навіть якщо це не прийомний день. Так? маєте бажання, от красний дом руководитель була у мене дважди або так? На соборности 2, по-моему, был руководитель, мы пообщались. Я человек спросил, я рассказал то, что я считал нужным. Если кто-то принесет свои предложения, они, конечно, будут восприняты, но в рамках того, что можно воспринять. СББ есть преимущество. Он экономит на НДС и раз. Так. Второе, он экономит, там нет раздутого аппарата управления. Но он будет проигрывать на вот этих отсутствии капитального ремонта источника, так у нас будет вот какая-то сумма, которая будет выделяться вот на ремонты, вот для этих домов УСББ, которые сумма определится, посмотрим сколько СББ приоритетно продефектуется, потом появятся суммы. Понятно, да? Я вам назвал в приоритетном порядке мы будем помогать привести дом в нормальное состояние. Измерительный пункт по-любому нужно делать, потому что они должны рассчитываться уже не, не по квартирным э, приборам, а по домовым, так? потому что они другой субъект, никто с ними не будет работать, нянчить э, по квартирам. Если там дельта будет возникать, это уже их головная боль будет. Будут выделяться деньги э, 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 приоритетно, но в рамках лимита. Потому что на все направления это лимитированные деньги в бюджете. Э, нет безразмерного источника финансирования, но приоритет будет даваться ОСББ. То есть, во вторую очередь будут финансироваться те дома, которые не, не попадают в ОСББ. Те ОСББ, которые уже существуют давно, для них будет какая-то там тоже помощь? Вот, Смотрите, база, но, отвечаю. Не будет, Нет, они созданы. Это новые дома, так? Это Шевченковские два, это новый дом, так? Тем более, это частный дом, так? Красный дом, это тоже СББ, это новый дом. Ну, с чего туда вкладывать, если он новый, так? И он уже ОСББ. По закону это уже их внутренний вопрос. То есть все, что касается, это только тех домов, которые теперь... Конечно, которые хотят стать ОСББ. Только они стали ОСББ. Вот все, что могли, помогли. А дальше это уже ваш вопрос. Я знаю, что вы провели с Каких результатов удалось досред? Нас настойчиво попросили объединяться в ближайшее время. Мы объяснили, что у нас сегодня накопилось объективно более 50 вопросов, из которых, по крайней мере, первая десятка горячая, вторая тоже горячая. Не решив эти задачи для себя, если мы еще начнем объединяться и присоединять очень проблемные населенные пункты, мы первые завалим, и со вторым ничего не сделаем. У нас нет такого ресурса. Теперь вопрос с теми территориями, которые хотят с нами объединяться. Поехали, посмотрели. Букская. В розетке 170 вольт. Там днями нет электроэнергии, там все падает. Туда нет дороги. Так маршрутка ходит, да? Это незаконная дорога, она ни у кого на балансе не стоит. Это технологическая дорога, которую атомщики проложили ни городу не передали, ни у себя на баланс не взяли, тем более дорожникам не передали. Коснись чего, маршрутчики едут по несуществующей дороге. Я понятно объясняю? А любая дорога, она должна что иметь? Проектное решение, у кого-то находиться на балансе, кто-то должен ее содержать. Мы обратились в Арбузинский район, у них не существует этой дороги. Заезжать на дачу через там тоже кусок очень плохой дороги до самого Бухского, это намного дальше и, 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 и ничуть не лучше ситуации. Воды питьевой нет в Бухском. Много лет обещают, что вот проложат, да проложат. Но трубу не меньше сотки пластиковую ложить, подавать туда питьевую воду, разводить, это десятки и десятки миллионов гривен. В бюджете таких денег нет. Только одно Бухское. Есть огромное количество проблем по самой Костантиновке. Это вот тоже связано с водопроводами, хотя там распределить не все эти люди в склад, чем делают, так? но там проблем немерено. Вот, в интернете мы показывали. Я пригласил Коляду, да, их голову по совету, а полия руководителя РДА Арбузинской мы выехали. Вот их свалочку я вам покажу. Звал еще ведущую земли села Константиновка. Такое безобразие, там немного туман с утра было. Он там каченки ходят, собирают. Глубиной 850 метров вдоль оврага, 850 метров вдоль лесосмуги, вдоль оврага можете съездить посмотреть. Почти километр. Влево вправо по 50-по 70 метров вот это вот все, вот эта дорога, вон, смотрите сколько и с той стороны такой же что я должен объяснить общине? Я приму решение, соберу депутатов каким-то образом, ну, начну их убеждать, примем это решение, пойдем на выборы и объединимся. Здесь выстроится очередь, тот же Каледа пришлет сюда всех толпами, давай воду, давай то, давай все. Я ему говорю, так не будет. Гройсман говорю, мы даем вам повноважение, даем ресурсы, вторая колонна, а вы ответственность будет тоже на вас. Хорошо, берем эти три колонны в руки а вы даете нам полноважение, Ну, у нас и так их хватает. Ресурсы. А где ресурсы? А? Ходил, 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 по дворам и кричал, земли, бери, тут земли есть тогда. Коснулись, нема земли. Нет. Как там герой говорил, да? Вот похлыпнем, все украдено до нас. Земли все розданы под аренды долгосрочные. Все, что было, все ушло, ничего нема. Я губернатору говорю, а, есть этот УКЗМ кадастр, а пусть нам покажут, я вообще не должен доложить, да? гарантированно, какие земли, земли запаса, есть забудовни земли, так? Там, орни земли, а, есть, земли запаса, там, паевые и так далее. Все аргументы. С додатками. Губернатору изложил и он согласился, да. Спешки не должно быть, поработайте, наберите за и против, общайтесь с городом, а потом как бы мы, вот, какие памятки мы даем жителям по ЛСББ, такие же памятки будем делать по обеданию громад. Мы будем давать всю информацию. В чому ми виїхали? В чому наш стратегічний виграш? Віктор Києви, що з менш глобальним питанням щодо проспекту Незалежності. Там по розпоряджі полосі прибрали переходи, так, а люди так і ходять. Чи можливо якась. Відповідаю. То, що там зробили бетони трапики, так, я їх назвав провокаторами смерті чоловіка. Є норми. на пешеходные переходы. У меня лежит с полицией ДСТУ до Южноукраинска 150 метров между переходами. Мы можем что у них выторговать, так? понижение этого и понижение скорости до 30 километров на проспекте. Понятно, да? Мы не имеем права делать пешеходный переход через каждых 20, 30, 40 метров. Это не пешеходная зона, мы наоборот, в законных местах, в естественных разрывах попробуем с полицией договориться, потому что они иначе нам не подпишут. Если мы сейчас там узаконим переходы, если там убьет человека, да, или инвалидом его сделают, кто, послушайте, кто будет за это нести ответственность? А придут люди в погонах, так, покажут, покажите решение исполкома, решение сессии, которым было профинансировано, и которое узаконил вот этот незаконный переход. Понятно, да? Сразу уголовная ответственность. Так что здесь только по закону, а закон я назвал, пока мы не придумали, как норму полиция дала, он лежит 150 метров, не меньше. Это значит, от ДК здесь будет один переход, на, на светофоре второй и на том светофоре третий, понятно? А возле видеомира уже нельзя, якобы, так? Да? но мы будем ставить лежачих полицейских опять, потому что их уже уничтожили. Будем понижать скоростной режим, таким образом будем добавлять в два раза. Вот хотим понизить норму вот это, от 150 там, до 70 метров где-то, понятно, да? Когда ты в центре находишься, или 30 метров влево, или 30 вправо, понятно, да? У тебя будет право выбора, на какой пешеходный переход пойти. А это школа, это дети, а маленькие дети как переходят. А вы посмотрите по интернету, где гибнут люди на пешеходных переходах. У нас в городе планируется создать приют для бродячих животных. Можно, если коротко, насколько он будет рассчитан с сколько там будет работников, сколько это обойдется ежемесячно из бюджета. Ну, как бы мы понимаем важность этого всего, но просто как это будет все функционировать? Только с 1 мая туда несколько человек в штат ввели. Благо на базе сыпучих, на березке, которая нам принадлежит, так, там есть такие клетки, они с решетками уже готовыми. Так? Ну, это комнаты фактически. Они сейчас будут оборудоваться дополнительными решетками с, с более мелкой ячейкой. А между ними будут прорубаны окна, чтобы можно было открыть дистанционно, и животные уйдут туда на кормежку, а тут закрыть, уборку сделать, понятно, чтобы не подвергать себе риску. А мы предварительно просчитывали там от, от 100 до, до 120 бродячих. Ну, собак можно будет содержать в этом приюте но это нормальное такая вместилище вот при той проблеме которая ни разу еще не, не решалась ну несколько альбомов опыта украинского киевского опыта по содержанию приюта в СКХ уже есть так? помещение есть в штат людей ввели. А я так думаю что там же везде тоже процедуры это оружие с ампулами, потому что нужно отлавливать и усыплять животных в то время, пока там дети этого не видят и так далее. Там есть такие этические нормы, ну вот примерно вот так. Ну кормежка, конечно, мы приходили сюда волонтеры, мы говорим, пожалуйста, будете ходить там доступ. В любое время, единственное, вам будут говорить по какому графику, чем кормить можно, чем нельзя. Так? Присматривать любой житель будет иметь возможность туда подъехать, посмотреть, как там содержат этих животных, знать о их количестве, там будет учет, перепись и так далее. Это очень сложное действие, создать приют для продячих животных. Мы пошли на этот шаг, потому что вы видите, с каждым годом все больше и больше они плодятся. Ну как Пев, Макаревич, да, плодятся волки бездомных собак, есть у него там такой хит. Да? Нам не надо, чтобы плодились волки из бродячих бездомных собак. Поэтому я так думаю, что оптимально, а туда ближе к августу мы уже выйдем на начало функционирования этого объекта. Я очень на это рассчитываю, думаю, что у нас это получится, потому что я противопоказаний пока не вижу. В интернете появляется не так мало материалов, критических в ваш адрес. Как вы относитесь к критике, свой адрес, прислушиваетесь ли вы к ней? Вы можете назвать источник интернета? Источник? В Фейсбуке, допустим, масса информации. Критический мой адрес, да? Да. Смотри, На разных да. сайтах. Вот есть сайт Южньюз, я видел. Значит, Южньюз, я принципиально не хожу, я знаю, mm -hmm. кто его содержит. Я критику признаю от людей, для которых эта должность создана в любом населенном пункте и в городе в частности от людей, которые десятилетиями ничего не делали для города и породили такой огромнейший вал проблем, поставили город на грань сползания в катастрофу. Так? Они не внесли, если о депутатах говорить, ни одного предложения в пятилетнюю программу развития. Я беру, у меня на столе вон лежат, их все обещания города. Да? Они не дали ни одного письменного предложения. Ни почему, никто. Они все против голосуют, их это не устраивает. Такой деструктив. Ну, критикуют, пусть критикуют. Назовите вы любое критическое замечание в мой адрес, я вот сейчас же и отвечу. Пожалуйста, допустим, создание службы коммунальных лабораторий. Я присутствовала на сессии и, скажем так, даже я лично была возмущена, как не дали слово ну, вот работнику атомной станции Николаю Семченко. Ну, хотя, Смотрите, бы слово, ну, хотя бы просто дать слово. Отвечаю на ваш вопрос. Поступить. Послушайте по регламенту вопросы даются в конце сессии в Ризно. Это раз. Он был в свое время депутатом. Хотелось бы, я с ним общался в прошлом году еще, не только с ним, но и с многими пытаться. на деле. А вот что они сделали для того, чтобы вот этого перечня позорного для города не было. Во всех вопросах, я как головующий на сессии, я брат, обязан спрашивать у большинства. Большинство принимает решение. Дают? Дают. Не дают, значит не дают. Право выступить. И весь разговор. Мы нормально пообщались? Спасибо. Ну и вам спасибо. До следующих встреч.